Мы с матерью и отчимом жили в Москве на 4-м этаже 5-этажного дома. Как-то вечером, сидя перед телевизором, я услышала стук. Было ощущение, будто соседи сверху стучат в свой пол. Я не обратила на это внимания, так как у них была собака, и они частенько рубили для нее кости на небольшом пеньке. Однако стук повторялся снова и снова. Мать тоже его слышала и решила подняться к соседям, чтобы они перестали стучать. Когда она от них вернулась, то сказала, что они ни при чем. Тоже тихо смотрят телевизор и стука не слышали. Осенью мы переехали в Королев. Отчим пил, и все деньги уходили на кодировки, на верхний этаж 5-этажки. Где-то в конце октября, в начале ноября стуки повторились и в этом доме. Честно говоря, я очень испугалась, так как над нами тут был только чердак. На дворе была еще не зима, но снег прошел, и остались небольшие сугробы, покрытые корочкой. Я после этих стуков вышла на улицу и обошла вокруг всего дома. Нигде никаких следов. Заходила в соседние подъезды, но двери на чердак были закрыты. После этого вечера дома стала твориться настоящая чертовщина. По-прежнему были слышны стуки, а вдобавок к ним сами собой падали предметы. Были слышны шорохи в углах. Соседка посоветовала мне развесить в углах чеснок, передвинуть телевизор из угла на середину и в косяк входной двери воткнуть иголки. Помогло, но только до следующего переезда. Мать развелась с отчимом, и мы съехали из этой квартиры. 1 декабря 1998 года мы переехали в Орехово-Зуево, и спустя 5-7 дней стук возобновился. После этого мать заболела. Врачей она не вызывала, а я была маленькая и не знала, что нужно делать, полагая, что она знает лучше. У матери вскоре начались галлюцинации. Ей казалось, что за нами наблюдают. Больше ничего не происходило. Вот только 19 декабря этого же года она умерла примерно в 7 или 8 часов утра. Как я не слышала, что она умирает? Не знаю, хотя я спала на одной с ней кровати. Поза, в которой она умерла, очень странной была. Она сидела на полу, прислонившись спиной к дивану. Руки держала перед собой, будто защищаясь и защищая меня. Ее глаза были широко открыты от ужаса. Врач скорой сказала потом, что это похоже на насильственную смерть. Но в медицинском заключении было написано «воспаление легких». До сих пор я боюсь, что этот зловещий стук повторится. И надеюсь, что когда-нибудь узнаю, что же случилось с мамой на самом деле в ту ночь.